Всем здравствуйте, мои дорогие. Сделаем сегодня расклад. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. За личным раскладом обращайтесь. Мой номер телефона 8 913 123 36 22. Пишите мне в WhatsApp. Также у меня есть различные ритуалы. Обращайтесь. Есть чистка, есть на финансовое изобилие ритуал. На привлечение мужчины есть ритуал. На баланс энергии, на исцеление ритуал идет от заболевания. И ритуал на привлечение клиентов в сферу вашей деятельности. Обращайтесь, обговорим все, кого заинтересует, да, обращайтесь, я все объясню, расскажу, как проходят ритуалы, это все. Там ничего сложного нет. Я работаю с вашим менталом, так что обращайтесь. Мой номер телефона также будет в первом закрепленном комментарии под этим видео. Давайте уже начнем. Что там у вас гремит, посмотрим. Гремит, гремит, гремит. Так, гремит. Гремит. По две карты пока. Стучит. Стучит. На пороге стоит. На пороге стоит. Дверь открывает. Дверь открывает и на порог ступает. Нет. Возьмем-ка мы оракул. Оракул. Этот. Так, гремит. Стучит. На пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. И еще какую-нибудь. Вот эту. Гремит, стучит. На пороге стоит. Дверь открывает. На порог ступает. Ну, давайте смотреть. Так, что у вас гремит? Гремит, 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 гремит. Так. Ну, это еще как бы не скоро, но уже гремит. Мои хорошие, для кого-то будет известие о беременности. Кто-то еще забеременеет. Для кого, конечно, актуально, мои хорошие. Я понимаю, возраст у всех уже, ну, как бы разный. Кто помоложе, для кого актуально, будет беременность у вас еще. Обязательно будет беременность. Далее. У кого-то проиграется так, что после того, как вы забеременеете, будет заключение брака. Именно, да. Также здесь, если не беременность, да, то, может быть, для кого-то проиграется так, что вы узнаете о чьей-то беременности. Потому что Луна и письмо – это именно тоже узнаете о чьей-то беременности, да, и придется, может быть, кому-то спешно подготавливать, ну, все к свадьбе подготавливать, да, для кого-то даже так, потому что есть уже более зрелые, кто там, у кого-то дети, да, могут быть, внуки, и узнаете о чьей-то беременности, да. Для кого актуально, это будет 27 число. 27 числа кто-то может узнать об этом, именно 27-го. Угу. Дальше.
Гремит, гремит. Здесь еще идет у нас обращение вовнутрь, медитации различные. Также гремят. Будете как-то налаживать связь со своим высшим «я», успокаиваться, медитировать. Кто занимается практиками, вот будете. Кто беременный, также показаны медитации. Очень они полезны для беременных. Это и ребенку очень полезно. Ребенок будет очень спокойный, умиротворенный, потому что энергии будут в балансе. У мамы, если энергии в балансе, то, конечно, и ребенок рождается очень сбалансированный, энергии правильные, конечно же, да. Вот, будете много медитировать и готовиться, у кого-то бракосочетание здесь конкретное гремит, да. А далее, что еще здесь может быть? У кого-то здесь по справедливости разрешится какая-то ситуация, да, которая долго кого-то триггерила, что ли, так скажем. Долго вы не могли никак, вы успокаивались, да, вроде обращались там внутрь себя, медитировали, да, вот в конце концов по справедливости какую-то ситуацию вы разрешите. Книга, здесь письмо, да, здесь открыто все, что-то вы выясните, что долго вас мучило. И говорят, все будет по справедливости, по правосудию. Вот. Это вот у вас гремит, стучит. У кого-то трансформация стучит. Трансформация. Для кого-то очередная, для кого-то впервые, но стучит трансформация. Будете менять что-то в своей жизни, менять себя, изменяться, мировоззрение свое менять, да. Здесь еще также стучит. Какие-то крысы есть, именно не мыши здесь в этой колоде. Они здесь мелкие пакостники, крысы, да. Это змеи различные, да, они уже пакостят по-крупному. Крысы, что крысы, что мыши, да, они будут пакостить. Кто-то будет вам здесь попытаться испортить жизнь, но по карте Верховная Жрица и Королева Жезлов вы будете прямо чувствовать даже, кто это делает, да, что стучит. И вы будете трансформировать это в пользу, в свою пользу. Кто-то захочет вам напакостить, да, а вы сделаете так, что человек получит, обратку за то, что он хочет сделать что-то нехорошее. Что я могу здесь сказать? Стучит. Ваше изобилие стучит, энергии, будете наполняться какими-то энергиями после того, как вы трансформируете. Может быть, даже по крысам трансформируете пространство вокруг себя, да, трансформация пройдет. Может быть, вы слишком много энергии тратили впустую, не туда, куда следует. И по Верховной Жрице вы помудреете и поймете, что хватит уже вот по этим мышам, крысам, да, впустую что-то тратить ее, да, и начнете накапливать свою энергию бесценную, королева жезлов, наполняясь тем самым и изобилуя, потому что здесь у женщины, она изобильна, она прекрасна, у нее все замечательно. Вы поймете, как сделать так, чтобы не растрачивать свою энергию на что попало, потому что, сейчас скажу, энергия, мы состоим из энергии, мы есть энергия, да, и если ее растрачивать не в то русло, да, к нам не будет приходить то, что нужно, да, вот. Потому что какой человек внутри, то он и будет притягивать. Если ваша энергия изобильна, то вы притянете в свою жизнь, само собой, изобилие. Да, вы трансформируете вот этих крыс, вот этих мышей каких-то, да, мелкие какие-то заботы уйдут из вашей жизни, и вы начнете наполняться. Вот это у вас, мои хорошие, стучит, да, стучит.
Ну, для кого-то также будут практики различные, медитации здесь. Вы будете тоже этим заниматься, да. Вот. Если вы занимаетесь эзотерикой, практикой, верховная жрица, королева жезлов, да, много будет работы у вас, мелкой такой работы, много будет заказов по мышам, по крысам, да. Также могу сказать, доверяйте, говорит, своей интуиции. Кто-то хочет испортить ваш путь верховной жрицы, как-то подпортить вашу репутацию, да, знайте об этом, чувствуйте это, кто это может быть, что за крысы такие мелкие пакостники, которые захотят вам, ну, вот знаете, как бывает, допустим, если вы уже там работаете на YouTube-канале, да, какие-нибудь хейтеры, да, которые пишут всякую грязь, да, чернуху в комментариях. Ну, значит, просто игнорируйте, да, пусть пишут, вам все равно это будет в плюс, потому что чем больше комментариев, тем больше просмотрят людей видео, да, вот, ну и пусть они пишут, да, конечно, таким людям все это вернется. В любом случае трансформация, и крысы об этом говорят, они получат все по заслугам, да, какую энергию они выпустили в мир, да, такую же они энергию и получат. Не очень хорошую, да? Давайте дальше смотреть. Гремит, стучит, на пороге стоит. Что тут у вас стоит на пороге? На пороге. Ну, на пороге тут какой-то мужчина уже стоит, понимаете? Мужчина, который предоставит вам какие-то возможности. Рыцарь жезлов, паж пентаклей. Мужчина много передвигается, постоянно за рулем, может быть. Здесь мужчина идет с каким-то подарком, он уже на пороге у вас стоит, этот мужчина, видите? Также я могу сказать, по дереву мужчина – это либо ваша родственная душа, либо это мужчина из вашего рода. В смысле рода не того рода, вот родной, ну, может быть, и родной какой-то человек. У кого-то родной человек вернется откуда-то, да, издалека, по рыцарю жезлов. У кого-то это именно, ну, вот, род, да, вас соединил, да, и с кем-то вообще вот это на пороге стоит древо рода. Здесь будете с этим человеком семью какую-то организовывать здесь, да, по дереву, да. Мужчина идет серьезный, мужчина намерен на серьезные какие-то отношения, потому что вот здесь именно вот в этой колоде, видите, там два кренделя, ну, у человека хорошие намерения. Во-первых, видите, он здесь не тот, который будет врываться в вашу жизнь и нарушать ваши личные границы как-то, да. Нет, он аккуратно, он стучится, да. Это о чем говорит? Аккуратненько человек будет как-то в вашу жизнь вливаться, ну, чтобы сильно не взбудоражить ваши границы, ваше время, ну, вообще, чтобы сильно у вас там не поменялся график вашей жизни, да, вот, не будет вот этой резкости. Это неуважительно, я считаю, да, когда у человека свой ритм жизни, да, каждый день у него уже там что-то, ну, запланировано, да, он уже знает, да, каждый день как же это. А бывают вот такие, да, люди на блюде, блин, допустим. Ну, вот когда человек сам еще сам себя не уважает, не ценит, да, его другие, конечно, не ценят. Вот есть такие люди, потом врываются и нарушают личные границы. Там что-нибудь месяц не было, потом позвонил, сказал, жди, я сейчас приеду, а потом опять на полгода пропал, допустим, да. Ну, нормально? Нет, конечно, не нормально. Это неуважение к женщине, конечно же, да. Но почему так происходит? Если женщина допускает это, значит, она сама, ну, виновата в этом. Она сама позволяет такое отношение к себе. А здесь же мужчина, нет, мужчина, который будет уважительно относиться, будет к вашему личному пространству, будет постепенно как-то входить в вашу жизнь. Но он идет с серьезными намерениями, это уже на пороге у вас стоит пока
по карте дерево, древо. И с этим человеком, кстати, у вас открываются какие-то возможности. Не знаю уж в чем. Кстати, здесь карта, вот на карте этой возможности изображен какой-то, вот это орел, да, вот с белой головой, это орлы, да, орел. Вы как-то больше видеть будете, зорче взгляд будет у вас на этот мир, на это мировоззрение. Ну и карта возможностей больше увеличится с этим человеком. Этот человек вам откроет некие возможности в мире. Вот так скажу, поможет в чем-то, да, где-то продвинет вас, если надо, да, в каком-то деле, потому что у него опыт больше, он видит дальше, издалека, у него четкий взгляд, мировоззрение, он уже такой с опытом, да. В кого-то этот мужчина связан с птицами, что-то здесь тоже такое может быть, да. И орнитолог придет к вам, орнитолог, да? Ага. Ну, я, конечно, смеюсь. Но мужчина такой, который, ну, даст вам некие какие-то возможности. Не просто придет попользоваться вами, вашей энергетикой, энергией, да, временем, вашим ресурсом. Он и предоставит некие возможности для вас, да. Дальше смотрим, да, дверь открывает. Что вам дверь открывает? Дверь открывает, дверь. Для какой-то женщины будет страшный суд. Женщина, третий треугольник, тройка кубков. Это женщина, которая была третьим лишним, да, так скажем, в паре с людьми. Она мешала вашему развитию по карте сердца. Ваших любовных отношений, да, какая-то женщина, скряга такая, любит всякие цацки, побрякушки, вот такая женщина-скряга, очень жадная, ей наступает страшный суд. Кто-то взлетит наверх, это говорит о том, что будет творить в небесах, на 7 небе от счастья, да, ну и, во-первых, воздаяние придет правильно, а для кого-то воздаяние, кто живет по дьяволу, кто живет в матрице только лишь, не проснувшийся, то только бабло, да, ну скряга, тут вон, посмотрите, сколько всего она прячет, да, от людей, и вообще, да, жадная какая-то женщина получит по заслугам. Она слишком увлечена, зависима, да, от чего-то, от материи, сильно зависима. Она получит, ну, свое. Это был человек третий лишний в вашей паре, да. Возможно, она не давала развитию этих отношений. Ну, она старая какая-то. Это может быть мама, допустим, да, которая хотела, чтобы ее сын только для нее жил, вкладывался в нее, любил только ее, и все, ей все цацки мира тащил ей. Вот. В общем, женщина-скряга, которая еще любит помады красные очень, да, прячет все что-то здесь, я не знаю, что это за женщина. Так вот, она мешала развитию ваших отношений. Ну вот для нее наступит страшный суд. Слишком любила она здесь это... Золото-бриллианты. Ну, в общем, любила она всякое. Не то, что нужно любить. Не то, что нужно любить. И на порог вступает. Что у вас на порог вступает? На порог вступает. Тотальность. Что еще за тотальность? Тотальное доверие должно быть. Книга «Король мечей». Возлюбленные. На порог вступает то, что какой-то мужчина определится с выбором. Здесь он подходит к некой женщине, вот видите, и докладывает ей что-то. Да.
что мужчина здесь в чем-то определился, да, в каком-то выборе, да, потому что здесь карта возлюбленной, карта выбора, здесь один мужчина и две женщины, вот. Ну и мужчина здесь будет говорить кому-то о том, что он определился в неком выборе, карта книга. Правда, книга здесь закрытая, книга закрытая. Это будет личный какой-то разговор с некой какой-то женщиной. Да. Тайный даже разговор. О том, что он определился. И по тотальность, слово тотальность, ну как-то вот... Ну, это уже назад, ну, нет пути, все. Это уже окончательное решение у мужчины, у некого короля мечей. Это могут быть военные, могут быть полицейские, могут быть разведенные, вдовцы, также для кого-то бывшие, да, но не обязательно. Все, что связано с техникой, с металлом, да, с электроникой, да, здесь вообще изображен типа вроде как врач какой-то, он там с радикюльчиком, может быть и врач, мужчина какой-то, да, вот этот мужчина определится и скажет, будет разговаривать с какой-то женщиной, вердикт какой-то он вынесет, да, ну а тотальность, да, тотальность, это... Ну, это уже окончательное решение, тотальность, да. Ну, и здесь так же, как доверие какое-то. Доверие. По этой карте мне идет как доверие, потому что здесь 3 человека, видите, как в цирке, да, под куполом этого шатра. Вот один человек держит за другие за ноги, третий тянется вот к этому человеку, да, и этот человек должен успеть ухватить вот этого, да, иначе, как говорится, вот этот повиснет. Если этот не выдержит, его не удержит, то вот это рухнет, вот этот человек, да. И вот здесь вот эти 3 человека, они должны будут тотально как-то доверять друг другу. Но тут 3 человека изображено, понимаете? Доверие какое-то тотальное, понимаете? Тотальное доверие. Это у вас на порог ступает, мои хорошие. Да. Давайте посмотрим, что еще Вселенная вам хочет сказать. Высшая сила, ангелы-хранители и предки вашего рода. Так, Вселенная, раскол, напряжение, говорят. Доверьтесь алхимии жизни. Если должен быть раскол и какое-то напряжение, так тому и быть, значит, да? Так тому и быть. Все, что происходит в нашей жизни, это все наших рук дело, да, наших мыслей, наших действий, нашей энергии, да. В каких энергиях мы пребываем, мы то и притягиваем в свою жизнь. Ну, как-то так. Если раскол, значит, ну, вы шли к этому расколу, потому что должен быть, ну, с кем-то раскол, окончательный и бесповоротный. Высшая сила говорит вам: будь счастлив. Если новая работа, финансовая помощь или желанная любовь помогут тебе обрести долгожданный покой, значит, мы делаем священное дело. Ангелы-хранители говорят вам: не беспокойся о будущем. Вот это вот и есть то самое, да, на раскол, как говорится, ложится. Иногда ты чрезмерно волнуешься о своем будущем, забывая о том, что ты сам хозяин своей жизни. Да. В каком мы состоянии пребываем, да, если мы во злобе, в ненависти, то мы то и притянем нехорошее все в свою жизнь. Если мы в доверии к миру, да, это наше творение, его любить надо,
Все, что вокруг вас происходит, все, что вы создали своими мыслями и действиями, вот это вот оно и есть вокруг вас. Не просто так вы это притянули. И плохое, и хорошее. Да? Если плохое, это значит, какие-то уроки вы должны пройти. Вот почему довериться алхимии жизни. Какой-то раскол, башня или еще что-то происходит в вашей жизни не просто так, какие-то разрушения. Вы их притянули своими действиями, поступками и мыслями для того, чтобы пройти какие-то задачи, это путь души, уроки некие пройти. Мы творим свою реальность, и все, что вокруг нас, это наших рук дело, и мыслей, да, и действий. И предки рода говорят вам: дари тепло. Каждый миг своей жизни старайся дарить тепло и растапливать лед в сердцах других людей. Вернется сторицей, поверьте мне, вернется сторицей. Помогайте другим людям, если они нуждаются только. Так просто не надо никому помогать, надоедать, да. Если не просят о помощи, значит, не надо. Значит, человек должен сам дальше двигаться и пробивать, да, свои стены, свои какие-то проблемы. И проходить свой путь души самостоятельно. Если к вам обратились за помощью, конечно же, надо помочь. Это все не просто так. Это просят вашего опыта, да, какого-то, который вы уже прошли, и можете подсказать человеку правильный путь, пусть даже субъективно, по своему опыту, но если человек обратился не просто так, значит, ваш опыт ему вполне подходит, да, раз он обратился. Вот как-то так. На этом все. Я вас благодарю, мои хорошие, за все лайки, за все комментарии. Спасибо вам большое. Отпишитесь, как вам сегодняшний расклад. Не такой прямо он на высоких энергиях сегодня, но постаралась заглянуть вглубь. Вот. И, конечно же, я благодарю вас за помощь на развитие моего канала. Спасибо вам большое. Взаимной вам любви, мои родные. На этом все. До свидания.